Всем привет! Вот выбрались с пацанами на рыбалку. Вот такое озеро. Что поймаю, покажу. Вот поймал такого вот небольшого змееголова. Ну, чуть больше ладошки. На удочку. Вот поймал вот такого вот карася, вот чуть больше ладошки. На донку. Вот поймал вот такого вот поменьше уже карасика. На донку. Вот еще одного поймал такого вот тоже небольшого карасика. На донку. Вот такой вот улов за 4,5 часа, где-то так. Ну все, вот мы уже будем собираться. Не говорите, что у меня там крокодил, все такое, у меня есть получше удочка.